Отгремели года, отгремели бои, отболели, отмаялись раны твои, но великому мужеству верность храня, ты стоишь и молчишь у святого огня ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть на смерть стоял, от чего же ты замер на сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, отразился огонь. Говорят, что не плачет Солдат, он солдат И что старые раны К ненастью болят Но вчера было солнце И солнце с утра Что ж ты плачешь? 2 а призвали в ноябре 17 было еще не. Вот сколько не хватило. Декабрь, ноябрь, декабрь, январь. Вот три месяца еще до 18 лет не исполнилось. Некогда было сдать, ведь война шла. Всех ребят, всех молодых сейчас еще в школе учатся таких. Много их больше это все юбилейное там, за победу над Японией, за победу над Германией. Вот, там 30 лет советской армии военно-морскому флоту, ну и так далее, там идут всякие такие юбилейные года. А на каких фронтах вы воевали? А я в основном-то застал война с Японией была. С первого дня и до последнего дня был. В Японии, в Маньчжурии, там эти, было в основном белогвардейцы. <свят> вот, чтобы отрезать надо было Гоминданова от японских войск. Ну были и, и японские там войска, и гамендановские, а это наши бывшие. Э, белогвардейцы. Да, белогвардейцы, вся эта хвать собиралась в Манжурии, все уезжали, убегали. В каких местах вы служили? Ну, служил -то, служил то я потом после войны еще служил несколько лет. Это значит были, ну, как вот по охране наших границ, по охране нашей. Пограничные. Да, советские, наши советские России, России и СССР тогда было. А. Вот, по охране в основном. В каких сражениях принимали участие? Ну, сражения какие там были, конечно, война обычная. Все, все, все виды оружия применялись. Все виды оружия были. Я в основном был минометчиком, минометный. Миномет 120, который машина возила большой, вот. В каком роду войск вы служили? 17 гвардейская дивизия. Род войск, ну, обычно пехота. Там были минометчик. И минометы были, были виды разные виды оружия были в дивизии. Гвардейских войск. Какие звания вы получили во время войны? Младший сержант, командир отделения. Младший сержант, командир отделения был. Ты же выжил солдат. Хоть сто раз умирал. Хоть друзей. чего же ты замер На сердце ладонь И в глазах, как в ручьях Отразился огонь Говорят, что не плачет Солдат, он солдат И что старые раны к ненастью болят но вчера было солнце и солнце с утра. Что ж ты плачешь, солдат, у святого костра? Ты же выжил, солдат? Ты замер на сердце.